спорт у меня привели родители, они сами бывшие спортсмены. Меня садили в лодку вообще годиков три, говорю. но я расплакалась, страшно было. Меня только оттолкнули от плота, я ничего не могла сделать, мне было страшно, я просто вот так сидела в лодке. Помню, первый раз выиграла в Киев, соревнования по, ну, по Киеву, Киевской области. Потом э, чемпионат Украины через год был детский. И вот так по чуть-чуть, по чуть-чуть проявлялся какой-то азарт. И хотелось выигрывать, выступать. В 2011 году я первый раз отобралась на взрослый чемпионат Европы. Заехала пятая. Для одиночки это был хороший результат. Были как бы более взрослые соперницы у нас и более титулованные. Но мы заехали третьими и удивили всех, отобрались на Олимпиаду. Какая у нас команда собралась, все хотели, все работали. Ну, было да, приятно работать в такой команде. И в то же время они как для меня после, ну, после, детского спорта, я на них смотрела, это были люди, которые, которым всегда хотелось тянуться. Гонка, так честно, очень тяжело далась, что ну, на финише мы поверить даже не могли, потому что мы вот проделали много работы, и все-таки, как ожидалось, так и мы заехали первыми. То, что мы ждали, оно все так прям как в них пронеслось. Это награждение, что, знаете, это хотелось бы повторить. Ну, <с> может, в Рио де, -де, -де жанейро ну было, конечно, необычно вообще, это настолько были детские мечты и они как-то осуществились. И... До сих пор не верится. Высшее олимпийского золота для меня это повторить, тоже получить, завоевать второе олимпийское золото.